Моє вітання. Я Олена Фатієва, в ефірі тема дня. І сьогодні у нашій програмі постійний наш експерт, директор страхової агенції «Амадара» Геннадій Бріє. будемо добрий вечір, пане Геннадій, говорити з вами про проблеми, які виникають останнім часом, і дуже часто так на слуху учасників дорожнього руху. Ми будемо говорити і про транспорт з іноземними номерами, які дуже багато зараз возяться за кордону в нашу країну, і далі вирішення проблем з тих паспортом, взагалі оформлення ДТП і так далі. І взагалі, напевно, ми жодного разу з вами не говорили в нашій програмі про грузовий транспорт, якого чимало теж на вулицях Харкова. Отже, коло питань ми з вами означили, отже, проблеми. Що, з чим найбільше зараз стикаються все ж таки учасники дорожнього руху? На сьогодні дуже дійсно транспортних средств, які возяться із за кордону, з Прибалтики, Польщі, Германії. І проблема зв'язана з оформленням цих документів. Тобто, коли чоловік їде купує автомобіль. он часто не задумывается, какие документы он получает там, за границей, uh -huh. как их оформляют. То есть, может быть, транспортное средство оформлено на юридическое лицо, на какое-то предприятие. Uh -huh. И в данном случае, если документы выдаются без перевода на иностранном языке, то, собственно говоря, водитель, который получает там автомобиль таким образом, да, завозит его на территорию Украины, он не знает содержание этого документа. Обычно идет оговаривание. То есть или сотрудник, вернее, человек, который берет этот автомобиль, может являться представителем на территории Украины этой фирмы mm -hmm. и возится автомобиль из-за границы как представительский от юридического лица, либо этот автомобиль передается в аренду частному лицу. Ну и тогда э, сам водитель, э, туда уже здесь, на территории Украины, управляет этим автомобилем. Э, все зависит от, от того, э, что написано в договоре. Договор аренды, договор э, найма, э, как оговаривается в договоре. Одно дело забрать автомобиль оттуда, второе угу. дело, когда автомобиль находится на территории Украины. Он же является участником дорожного движения. И здесь возникает очень много юридических моментов. Первое. Если э, человек, который берет автомобиль у юридического лица и заводится сюда на территорию Украины, и э, водитель является представителем этой фирмы, и у него в договоре не сказано, что он имеет право на, э, там, на страхование, на, на осуществление действий по страхованию, mm -hmm. по получению страхового возмещения, то, естественно, ответственность э, за ущерб э, будет нести юридическое лицо. Ну, в определенном плане. Сейчас я объясню. На сегодня в Украине по законам гражданской правовой ответственности есть седьмая зона и всех нерезидентов, которые находятся на территории Украины, все страховые украинские компании страхуют по обычным полисам гражданской ответственности. Для того, чтобы выехать за пределы иностранной, ну, за пределы, вернее, чтобы ехать в Украину, из, иностр... ну, из зарубежной страны, да, там дается зеленая карта ну, на 15 карта, дней. Все. Дальше, когда автомобиль находится на территории Украины, по идее он должен страховаться по гражданской ответственности уже на территории Украины, по украинскому полису. И вот здесь, если это юридическое лицо, фирма, тогда договор должен заключаться с юридическим лицом фирмы. Естественно, представителя печати здесь не будет. А когда речь идет о юридическом лице, то должна быть печать. То есть и, ну, и юридическое лицо это иностранное должно проплатить каким-то образом, да, на территории Украины, потому что есть закон и э, здесь юридические полномочия физического лица и юридического лица не отличаются. И если виновником ДТП будет юридическое лицо, то претензии нужно будет потерпевшему в случае ДТП обращать к юридическому лицу. Где его искать? Да. Что это за фирма и так далее? То есть, если вот вот такие нюансы возникают, это проблема для потерпевшего и проблема для юридической фирмы. Естественно, сразу начнут какие-то быть моменты. Чаще всего водители, которые приезжают сюда и не видят эти, ну, не знают содержание этих документов, они берут и оформляют на как на физическое лицо документ. Он будет работать в том случае, если у водителя есть договор аренды. То есть если юрлицо передает автомобиль в аренду физическому лицу и передает определенные полномочия по страхованию, по получению страхового возмещения, тогда физическое лицо имеет право заключить договор страхования и любой за рулем будет застрахован. Тогда как бы особых проблем нет. Тогда действует украинское законодательство и физическое лицо спокойно отвечает по всем обязательствам и вопросов вот здесь нет. Вот. Но если автомобиль принадлежит юридическому лицу, а страховка на физическое лицо, то страховка действовать не будет. Ни одна страховая компания не сможет заплатить физически, потому что у нас есть гражданский кодекс, в котором четко это прописано. Не только закон о гражданской правоответственности владельцев наземных транспортных средств, а гражданский кодекс, в котором указано, если автомобиль передается в аренду, то арендатор обязан застраховать свою ответственность. Поэтому... Вот эти моменты, они на сегодня очень серьезные. И те водители, которые сейчас едут, покупают автомобиль, если они приобретают его таким вот образом, для того, чтобы как-то решать эти вопросы, то они хотя бы должны понимать, знать, настаивать на то, чтобы при оформлении таких документов правильно было указано их полномочия, чтобы они могли страховать ответственность. Какие проблемы могут возникать у самих водителей, которые ввозят иностранный автомобиль? Если... Пане Геннаді, мене таке питання. Тобто вони там вже повинні да, розуміти, чи юридична це особа, чи фізична, да, їм Конечно. продає цей транспорт. Конечно. Скажіть, зазвичай все ж таки вони перетинають кордон і там купують, чи все ж таки є якісь ну, дилерські фірми, які привозять вже до України саме ці автомобілі. Мы... в чому діло? На сьогоднішній день є юридичні фірми, які мають представительство за границею. Угу. То есть на сегодня это несложно, сложно. Оформить представительства за границей открывается фирма за границей, там как бы дает, делается договор, и потом здесь уже на территории Украины как бы фирма может сопровождать э, такого человека. Да? То есть может mm -hmm. быть договор на, о намерениях, может быть, договор аренды уже на украинском языке. Да? То есть э, какой-то договор должен быть. Но водитель, который приобретает этот автомобиль, он должен понимать, что, что, в по, случае все же что быть, да, это будет. Это автомобиль, реально? он же не будет стоять в гараже. Uh -huh. То есть ему может быть нанесен ущерб. И в случае нанесения ущерба этому автомобилю, каким образом получить возмещение? Если оно будет числиться на юридическом лице, а по закону право на получение возмещения имеет собственник. То есть, если автомобиль будет оформлен на собственники, то есть возмещение получит только собственник. Кто? Юридическое uh -huh. лицо. В данном случае, если оно оформлено на uh -huh. юридическое лицо, понимаете? То есть если не будет в договоре аренды, предположим, прописано четко, что право на возмещение имеет физическое лицо, uh -huh. которое, которому передано в аренду, что он должен обязан следить за автомобилем, восстановить автомобиль в случае нанесения ему ущерба и так далее, тогда этот человек будет, ну, получается, лишен права получения возмещения, и э, он не сможет физически его получить. Кто uh -huh. получит? Получит э, юридическое лицо. тобто ця фірма Як якані суду тобто ця фірма яка якраз цим займається та фірма которая тим Да, угу. займається. скаді більш більш менш якщо говорити про ось такі фірми вони е, е, оформлюють взагалі себе юридично да і договори хто в них складає ну, є така якась ну певна інформація з цього приводу ну, е... Таких фирм много на сегодня, uh -huh. потому что этот процесс уже активно идет, и все об этом знают, и телевидение тоже об этом часто говорит, и рассказывает схемы, каким образом завозятся сюда эти автомобили. Юридические фирмы эти есть, они могут быть и однодневки, а могут быть действительно реально работающие uh -huh. фирмы. Поэтому просто сам водитель, сам человек, который покупает uh -huh. автомобиль и приобретает его таким вот образом, он должен понимать, что одно дело купить и кататься, второе дело, что он является участником движения, mm -hmm. и он может представлять как опасность для других, так и может сам стать потерпевшим. И здесь вот вопрос возмещения, ущерба, тут стоит четко, нужно понимать. Часто бывают такие автомобили, которые заезжают на территорию Украины, не делают страховок. Что делать в этом случае потерпевшему? Вот есть автомобильные иностранных uh -huh. номера, что делать потерпевшему. Здесь работает закон о гражданской правовой ответственности, опять-таки, владельца наземных транспортных средств, в котором четко указано, если о, виновник установлен, но у него нет полиса гражданской ответственности, то он обращается в моторотранспортное страховое бюро Украины. То есть моторотранспортное страховое бюро Украины назначает экспертизу, определяет сумму ущерба, производит выплату, а потом оно само разбирается с виновниками, либо с юридической фирмой иностранной либо с виновником, это уже вопрос их. Единственное, для виновника это обойдется дороже. Это судебные издержки, расходы моторного бюро по регрессным выплатам. Ну, то есть это уже другая процедура, но для потерпевшего в этом случае проще, по крайней мере. Он выплату получит с отдела регламентных выплат, из фонда регламентных выплат моторного бюро, а потом уже страхов... ну, моторное бюро сама будет судиться уже с виновником. А вот когда полис есть, и он неправильно оформлен, вот это уже проблема. И э, просто рекомендую таким людям, которые возят сюда иностранные автомобили, э, страховать и делать страховки обязательно в фирмах э, ну, у специалистов, Для того, щоб правильно чітко розуміти, яким образом автомобіль і як правильно оформляти угу. страху. Виправити помилку можна, якщо, наприклад, все ж таки фізична особа в Україні купила у юридичної фірми, десь там за кордоном, це або країні, або Польща чи Німеччина, да. Да, звідки основні потоки до нас зараз йдуть. Тобто, чи може якась страхова компанія переоформити або ну, підказати, як це зробити правильно? Можна, звісно. Іміє ну, документи, угу. от, коли чоловік приходить И показывает документы, то если специалист, ну, страховщик специалист и правильно увидит все эти документы, он задаст определенные вопросы. Uh -huh. Он попросит определенные документы. В этих документах, если он разбирается в этом и захочет помочь, скажем uh -huh. так, он может обратиться к юристу, он может подсказать и правильно все оформить. Потому что э, можно выписать бумажку, и у человека будет думать, что он застрахован. А это может быть бумажка, uh -huh. как я говорил. Да? Uh -huh. Оформить на физлицо, а машина на юрлицо. И все равно этот документ не будет являться основанием, даже если он будет виновным, ДТП для выплаты. Страховая компания просто по закону не имеет права на выплату. Поэтому... Одно дело просто иметь документ, второе дело иметь правильно оформленный документ, который действительно будет защищать. Поэтому рекомендую просто обращаться к специалистам и проконсультироваться на основании уже тех машин, документов, которые есть в наличии, mm -hmm. если они ввезли сюда автомобиль, для того, чтобы они э, смогли списаться, созвониться с представителями тех организаций, в которых они эти автомобили брали, когда То завозили, это это, да, для а того, чтобы откорректировать problem. эти документы и иметь возможность и на получение выплат со стороны виновников других если они являются потерпевшими и для того чтобы была возможность защиты правильного оформления документов по страхованию своей ответственности Тому как бы, документи це на сьогодні дуже важливо. Ну, тобто, в принципі, за великим э, рахунком, це питання Поправимо. можна вирішити. Можна. Да? Ця проблема її можна вирішити? Або вже купила, да, тепер що робити? Ну, катайтесь до якогось певного випадку. Конечно. І ще таке питання: можливо, є у вас певні дані або статистика? Скажіть, більш безпечні да? в, цьому, в цьому плані це е, Прибалтійські все ж таки машини там куплені? З оформлення документов. чи Это Польша, Німеччина, То есть, где больше ви знаєте. Такої Такой статистики нет угу. о том, что автомобили, которые эксплуатируются на дорогах нормальных, европейских, естественно, они ходовая часть у них прекрасная. Угу. Автомобили, которые покупаются там, не покупают водители, которые только сели за руль чаще угу. всего. Это чаще всего либо это покупаются старые автомобили для того чтобы везти сюда и они понимают, что они их могут добить, скажем так, потом продать на разборку. Uh -huh. То есть они не рассчитывают на получение там возмещения или чего-то такого, да. Это как бы есть такая категория uh -huh. граждан, uh -huh. которые могут использовать эти транспортные средства как такси. Но есть другая категория граждан, которые имеют опыт, которые знают, что они не хотят переплачивать. Есть автомобили, которые дешевле, есть автомобили, которые качественные. Вот и они могут их купить значительно дешевле на сегодня таким вот образом и э, они могут ее потом продать перепродать опять ну но эти uh -huh, люди uh -huh. они могут разбираться в этих документах как правильно это делать вот чаще всего ну, люди которые только хотят купить автомобиль вряд ли будут пользоваться такими механизмами для того чтобы в рамках вот таких отношений оформлять как-то документы, все равно будут обращаться кому-то, к юристам или еще кому-то. Поэтому э, тут уже первое, те, которые по первой волне эти автомобили приобрели mm -hmm. и уже, так сказать, попали в ситуацию, им следует посмотреть документы, посмотреть, что они сделали с страховками, и в случае наступления события, бу будут ли они иметь право на получение возмещения. Это одна ситуация. Uh -huh. Теперь тут же еще и есть риск и самих этих юридических фирм. Потому что, например, по полису гражданской ответственности защита всего 100 тысяч по имуществу, по жизни 200. И если машина принадлежит юридическому лицу, если ущерб, не дай бог, произойдет в сумме больше чем 100 тысяч, то э, потерпевший будет обращать иск юриди ну, это юридической фирме на сумму, которая превышает 100 тысяч. Поэтому в принципе, юридическая фирма сама должна быть на сегодня заинтересована просто отдать в аренду автомобиль, не давать как представительского класса автомобиль, да, а просто отдать в аренду для того, чтобы полностью содержание автомобиля и его восстановление нес сам тот арендатор, который взял этот автомобиль в аренду. Тогда уже ответственность вся будет полностью лежать на водителе, он тогда сможет сам брать обычную страховку на физлицо, на нем будет застрахован любой водитель за рулем, тогда как бы все будет нормально. Вот. Поэтому, ну, есть такие пути решения. Угу. Чи полная информация, все-таки, э, кто продает вот такие автомобили, ну, например, для нас, это юридичные, да, те же фирмы, еще. В основном не юридические чи, лица. Чи все-таки это физические. Нет, в основном это юридические лица. Угу. То есть И на еще... сегодня тот закон, который действует, он позволяет э, привоз... завозить сюда угу. э, посредством юридической фирмы, которая передает либо в аренду, либо... Врінне пользу. Автомобіль може здесь їздити год, потім на ньому виїжджають угу. за границу, потім опять заїжджають и знову це все продлевается. Ну от зараз дуже багато часто в засобах масової інформації бачимо сюжети про те, що величезні черги на кордонах, бо треба виїхати, заїхати там виговорити рік. Да? Це зараз дано ну, взається мені нова постанова, а до цього там чи три місяці, чи раз в місяць треба було їздити. Польський кордон особливо перегружений за завдяки саме ось таким автомобілям. Ну звісно, сроки є, їх треба видержати угу. по закону. Те, кто не хочет расстаться с автомобилем, у них есть выбор. Либо вернуться, а потом переоформиться, опять заехать, угу. либо разобрать автомобиль. А, а можно, от да, это повязано с растаможением, да, насколько я Конечно. так понимаю? Это настолько дорогая процедура, чтобы не делать это? Я ж думаю, таки... государству следовало бы подумать об уменьшении суммы растаможки, угу. для того, чтобы не создавать вот этих вот проблем. Раз это вопрос не решается, кому-то это выгодно. Ну, угу. Тобто, це значить юридичні фірми, да, хтось ну, ну как-то это все має такі, які якраз ці автомобілі і привозить. Потому що державі було вигідніше, щоб машини все таки розтамажувалися, щоб вони були дешевле в ціні, і їм було б менше проблем і було б менше соціальної напряженності uh -huh. на дорогах. Потому що більшість водителі все таки своїх юридичних прав не знають. Uh -huh. Ну от пане Гнаді, у нас не так багато часу залишається. Знаєте, давайте все ж таки ми закінчимо цю тему. От раніше, наприклад, законодавство було побудовано для. Того, щоб підтримати вітчизняного виробника. І е, зас, да, завод випускали автомобілі, да, на яких їздить пів України, мені зараз здається, а чи найбільше. І тому мито возне да, кордонних автомобілів воно було піднято. Зараз, мені здається, відмінили да, якраз е, цей відсоток, ну, який був підвищений. І тим більше якраз от зараз обговорюється, те, щоб взагалі закордонні автомобілі возити за зниженими якимись там митними процедурами. Наскільки це вплине якраз на вітчизняного виробника і взагалі як ну, давайте так. Я не специалист именно uh -huh. в сфере э, аналитики именно по ввозу автомобилей, по растаможке, uh -huh. по вот этому рынку. Я просто на сегодня вижу, так же, как и все водители. В данном случае я могу выступить, как просто обычный водитель, э, как человек, который видит, что э, в Украине очень много иностранных автомобилей, uh -huh. то есть автомобилей с иностранными номерами. И для меня, как для страховщика, очень важно понимать, что э, большинство водителей, которые ездят, первое, они имеют проблемы, с тем, что э, они их не понимают еще, то есть они uh -huh. не застрахованы практически, и они не могут себя застраховать, потому что они понимают, что они не могут получить деньги, даже в случае uh -huh. такого события. Да? Или и, и есть категория риска людей, которые могут пострадать от таких автомобилей, которым тяжело будет решать вопрос по урегулированию в получении э, такого возмещения. То есть вот, это, вот эта процедура, uh -huh. она просто юридически должна быть правильно оформлена. Вот. А с точки зрения государства, растаможки, рынка. Я думаю, вот это у нас достаточно квалифицированных кадров, там, и Минэкономики, mm -hmm. и везде, для того, чтобы все-таки они разобрались и правильно смогли сбалансировать, чтобы отечественные автомобили имели достаточно конкурентную цену, да, и для того, чтобы автомобили иностранные могли здесь ездить, и чтобы наши люди могли Совершенно спокойно, используя те материальные ресурсы, ті матеріальні ресурси, які є, отримати автомобиль, автомобіль, який сейчас хотят. хотя Знаєте, Напевно, щоб підсумувати, треба сказати, що не тільки можуть в халепу потрапити люди, які купують ці автомобілі. А проблему можуть мати ті, які все ж таки мають якусь Но, пригоду постра... якраз на Постробля, дорозі. Да. І тому знаєте, напевно, треба порадити нашим глядачам просто боятися таких автомобілів, якщо ми бачимо їх поручи, Но, тим більше. Бути акуратним. Mm -hmm. У нас ну, говорю, не говорять, старайся ніколи не їздити за дорогим автомобілям. У нас на сьогодні. К сожалению, все автомобили дорогие. Я хотел бы... У нас есть еще время? Буквально 20 секунд. Ну, тогда хочу пожелать водителям, чтобы они были более внимательны, обращались всегда к специалистам для того, чтобы правильно оформить договор. Все-таки mm -hmm. страхование — это не бумажка. Это страхование не только финансовой ответственности, вернее, не только защита... Ну, Собственно, бюджета, да? це угу. защита фінансового бюджету сім'ї. Поэтому относитесь бережно і буде все добре. Дякую вам. Отже, звертайте дійсно увагу на ось такі нюанси. Сьогодні у нас в програмі тема дня був генеральний директор страхової агенції Мадара Геннадій Брієв. Я дякую вам. Гадаю, наші ваші поради, і наша розмова буде корисною для водіїв і учасників дорожнього руху. Це була тема дня. Я Олена Фатієва. Зустрінемось.